научнее. Сергей Анатольевич, правильно ли я понимаю, что при том, что, так сказать, это настоящая фундаментальная наука, но от результатов ваших исследований очень многие вещи могут поменяться в историографии, да, там, я не знаю, в теории миграции там, и так далее. То есть очень много смежных гуманитарных знаний о человечестве устанавливаются через вашу область науки. Ну, я бы сказал, что есть 3 области, при помощи которых мы что-то узнаем об истории человечества древней. Это лингвистика, генетика и археология. И вместе все эти 3 дисциплины, они образуют одно целое. Вот это, которое реконструирует прошлое человечества. Сереж, скажи про этот самый сино-кавказский словарь, потому что это нечто удивительное. Это, значит, большая часть языков Юго-Восточной Азии. Главный из них известный — это китайский, конечно, и многие другие. А Кавказ-то тут при чем? Значит, кроме того, есть северно-кавказские языки на Кавказе. Вот чеченский, абхазский, лезгинский. И есть еще енисейские языки в Сибири, из которых сейчас один только живой — это кетский язык. Это на нем где говорят? В верховьях Енисея. И говорят уже, там, сейчас он почти вымер. Можно показать, что они на самом деле образуют одно единство генетическое, довольно древнее. То есть чеченцы родственники китайцев? Фактически, да. Ну как, генетически, я думаю, что по генам вряд ли это установишь, это раса совершенно разная, и никогда нет непосредственной связи между генетикой и лингвистикой, она очень опосредованна. Но лингвистически похоже, что да. Значит, это вот та теория, которую я разрабатывал много лет уже сейчас. То есть будет ли точнее сказать, что существовал какой-то народ, какое-то племя, которое было носителем сино-кавказского языка, и затем оно неизвестно, что делало, неизвестно, куда ходило, неизвестно, как передвигалось, неизвестно, с кем торговало, но в результате от Шанхая до Грозного те же люди, да? Да, до индоевропейцев Европа была заселена, но совершенно другими людьми, и это особая проблема. Мы понаехавшиеся. Ну, конечно, да. В итоге от них остались такие островки. Вот, островок на Кавказе, островок в Юго-Восточной Азии. Это как обои, да? Вот начинаешь обдирать обои, и наконец-то докапываешься до нижнего слоя, и там газеты. Да?